Портрети виконані в техніці сухого пензля олійними фарбами на папері. Дуже цікава техніка. я цим займатися для того, щоб заробити. Мені то дуже подобається малювати такі портрети, тим більше своїх друзів, знайомих. От, я вдячний, що їм це подобається. Дякую гостям, моїм друзям, які сьогодні приїхали, яких я дуже-дуже радий бачити, яких я не бачив деколи вже добрий рік. От. Кхм, вибачте, хвилююсь. Хочу окремо подякувати меценатам. Дуже вдячна вам за підтримку, за допомогу. Ці портрети це реальні люди. Це реальні люди, які воювали, які допомагали, які живі, деякі з них вже загинули за нашу батьківщину, за наш народ. Ми починали розробляти цей концепт, саме Україна, саме людина серце України. Для чого? Для того, щоб показати, що саме головне для нас, для українців, це люди, які живуть на цій, на цій землі. Ось так допоможе українська. Ну, честно говоря, я первый раз вижу свои портреты, как бы ну, нравится, интересно. Это в марте месяце было. В начале марта я передавала на 42-й батальон машину, тогда и как бы мы были довольны, счастливы, все хорошо прошло. Ну, такая фотография уж. Мне очень нравится, мне очень нравится Галя Алмазова вообще портрет. Это Галя копия. То есть я посмотрела, ну, Галя это один в один. Такая вот, как она есть, такая... <свист> <свист> о -о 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 -о! <свист> Когда мы познакомились. Ну, это тайна, покрытая мраком. Но должен сказать о том, что Игорь всегда отличался очень... Очень, вот действительно, сегодня было правильно уже сказано. Он очень дотошный и очень, как вам сказать, очень правильный. Это человек, после которого поставленную задачу можно не проверять. Ему можно быть полностью уверенным, что она сделана именно так, как это необходимо. И зачастую человек, который готов жертвовать своими силами, своим здоровьем, всем чем угодно ради поставленной цели. Человек, который действительно многим жертвовал и продолжает это делать для того, чтобы помочь не только здесь, на местном уровне, но и тем ребятам, которые продолжают находиться там на востоке на передовых ну, <смех> <смех> Игорь просто он талантище, огромный талантище, причем у него э, настолько замечательно получается во всех сферах, он и, и волонтер замечательный, и художник замечательный, скульптор, кстати, у него еще скульптуры есть. Мало кто про это знает, он тоже скромничает, не говорит про себя, но весьма замечательные скульптуры, есть проекты даже памятников разных, которые тоже у нас планируется в поселке установить. Друг замечательный.